Общественная организация «Автомайдан Житомир» обращается с официальным заявлением к депутату городского совета Ткаченко Юрию по следующему вопросу. Сегодня в 4 часа дня вы попросили о встрече с председателем нашего общества Таргонским Александром. На этой встрече вы высказали претензии по поводу проведения нами вчерашней акции по Бобру и сегодняшней акции по населенному пункту Попельня. Нам, учредителям общества «Автомайдан Житомир», хотелось бы знать, ваша позиция, которая была высказана Торгонскому, является вашей официальной позицией как депутата городского совета или частной позицией как гражданина и жителя города Житомир? Либо вы действуете по чьей-либо просьбе или чему-либо заданию. Это нам необходимо для того, чтобы выработать решение дальнейшее по нашему дальнейшему поведению. То ли мы будем обращаться в правоохранительные органы с заявлением о об угрозе жизни нашего руководителя, связанной с его общественной деятельностью, то ли мы ваши заявления и ваши замечания оставим попросту без внимания.